Привет, с вами Артемка. Ребята, сегодня нам предстоит сделать небольшой кораблик из вот сейчас вот из такого куска пенопласта. Да, это очень легко, но я решил сделать. Да, может ребенок какой не знает или кто еще, как сделать из пенопласта кораблик. Ну вот, хочу вам... Ой, блин, камера заела, ребята, извините. Мусора здесь много. Вот. Продемонстрировали, как сделать такой вот нам, как бы сказать, кораблик. Для этого нам понадобится всего лишь не очень много. Для этого нам понадобится пенопласт. Сам, как всегда, пенопласт. Это основа корабля. Понадобится напильничек маленький. Понадобится нож, которым мы будем резать. И самое главное, маркер. Потом мы будем отмечать. Так. Может, я не знаю, будут дополнительные, как бы, некоторые, в общем, части, в общем, инструменты для делания, как бы, кораблика. Да, начнем. Для этого нам понадобится сначала маркер с пенопластом. И будем делать кораблик, рисовать, как он будет. Думаю, такой вот у меня будет как раз таки. И вот тут вот так вот. Вот так вот. Не, да, правильнее можно сделать. Побольше, точнее. Блин. Да, и все по первой давайте. Обрежем по первой. Вот. Сейчас я, наверное, давайте поставлю на камеру. Ой, камеру на 100. И продолжу видео. Да. Давайте я покажу, как я нарисовал. Вот так я нарисовал. Думаю, будет достаточно. Вот эта линия не будет. Вот поэтому будем обрезать. Вот. Давайте. Сейчас я вернусь. Ребят, я снова с вами. В общем, я подложил на стол положил вот стол. Вот. Клееночку. В общем, обложечку. И вместо сейчас вот этого ножа. Так, сейчас я его промою. Вместо этого ножа я взял. Сейчас, блин, закрыть надо, все закрыл. Вот этот нож канцелярский, да, красненький. Просто, ребят, тот ножик уже не режет, у меня уже надоел тот ножик. Ой, в общем, измучился с ним. Давайте, в общем, подровняем маленечко этим напильничком. Можно и не напильником, я лучше напильником подровняю, мне так удобнее. Сейчас я некоторые излишки отрежу. И начну дальше. Продолжим. Нам предстоит еще много работы. В общем, обровняем. Да, равнять долго, ребят. Хотя не очень-то на... Ой, извиняюсь. Все руки, видите, уже в пенопласте. Вот поэтому я взял и осторожно, самое, чтобы без воздуха, чего. Не дышите резко на пенопласт, чтобы он у вас не разлетался по всей комнате. Это вот так вот, да, обрежем. Обязательно. Да, блин, надоел уже камеру, да, ребят? И, конечно, если я вам надоел, пишите в комментариях, больше не буду. Блин, старательно, ребят. Уже стараюсь как бы не касаться. Вот. И вот уже так. Ребят, забыл самую главную часть. Надо отрезать нам этот кораблик вот так под наклоном. Вот так вот.
для того, чтобы, ну, как у настоящих корабликов. Только будьте осторожны, пенопласт может лопнуть, и все, придется делать все заново. Так что лучше делайте, отламывайте по чуть-чуть, старайтесь, чтобы у вас ничего не отвалилось. Это можно взять все, да? Вот. Отрезал почти. Да, забыл. Можно его отпустить навсегда плавать. Можно в ванной его. В ванной с ним плавать. Ну, для детей. Ну, можно и для меня, если я захочу поплавать. Мне будет приятно, думаю, со своим корабликом самодельным. Не то, что в магазине каком-нибудь. О, купил, о, классно, все, пошел. Блин, пошел я плавать. А это самодельный пенопластовый. Да, ребят, забыл, можно еще сделать на него. У меня нет такой программы. Да, блин, да камеру эту надо уже трогать. У меня нет такой программы для того, чтобы делать, как бы, как вам объяснить? Ну, в общем, программа для того, чтобы закачать специальную систему для того, ну, чтобы кораблик как бы плавал, можно его поставить систему, да. Но у меня такой возможности нет, и я пока не могу. Ну, моторчик можно в любом случае поставить, просто батарейку, моторчик, и все, он будет у вас плавать. Но вы можете моторчик еще вот так сделать. Ну, я не могу в этом видео сделать, просто мне тяжело уже будет. Я уже не скоро уже в школу, ребят. Чуть-чуть осталось. Да, сейчас я беру маркер и рисую, где я буду вырезать серединку, где будет типа пассажир сидеть. Вот это все вырезать. Вот. Я зачеркнул. Это все вырезать. Ну, примерно до вот отсюда. Думаю, вот хватит. Вот. Да, не голубовато. Ну, давайте приду, когда закончу. Мусора много. Но давайте ждем. Да, ребят, я вернулся. Вот, ковырял я минут 10, да. Ну, убирался пока еще на столе, ну, типа чище стало. Был вообще грязь, вы видали. Но, блин, штатив. Все. Ну, как штатив? Ну, почти. Вот, давайте я маленечко здесь равняю сейчас. У меня где-то была шкурка, я, значит, ее возьму. Давайте вот это обязательно тоже надо. Это входит. Шкурим. Обязательно давайте на это. Блин, да что ж камеру я трогать умею, меня как ее надо тянет. Как на мед. Пчел. Как пчел на мед. Вот. Уже такой кораблик получается, ребят. Думаю, неплохо. Блин. Ребят, извините, у меня камера упала. Жесть. Просто жесть. Да. Ну, хорошо, на столе она упала, да. Нечаянно, но ничего. Перезаписывать я уж не буду, мне пенопласт весь. Я много кадров делал до этого видео, но не получилось. Ну вот, получилось как бы. Этот кадр успешно. И под конец, считаю, уже все. Так вот, шкурочку нашел, у меня есть она. Обязательно шкурочкой проходимся.
ребят, уже что-то. Вот так надо пройтись везде. И внутри кораблика тоже. Да блин, я уж, ребята, извините, вообще жесть. Я уже надоел камеру тут трогать. Вот. Так, у нас кораблик получается. Да блин! Ребята, мне вообще в другую сторону повернулась. Самое мучительное видео. Здесь надо. Так, ребят, извините, что молчу, просто уже устал. Вот. Ребят, да, сегодня испытаний никаких не буду делать. Ну, думаю, через месяц и сделаем. Просто у меня времени сейчас, ребят, мало уже. У меня времени уже. Школу, ребят, школу. Вот, школа уже наблюдает. Вот. Раньше у меня когда было время, да, я описывал, отправлял вам. Сейчас времени нет, что я отправляю. Вот, ребят, все. А чтобы он как бы держался лучше сделайте, покройте, возьмите простой ПВА клей и все, и помажьте его. И он будет у вас покрыт как бы лаком. Таким вот. И вот такой у нас кораблик получился. Думаю, вам понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто еще не сделал это ранее, или ставьте еще много интересного. Ну, я заканчиваю видео. Всем спасибо за внимание. Пока-пока. Кораблик вот такой красивый. Да, извините, назовем его вас. Не буду так называть. Напишите лучше в комментариях, как мне его назвать. Где больше будет... каких больше будет комментариев, так я его и назову. В общем, специально сделаю для этого выпуск. В общем, всем спасибо за внимание. Пока-пока.